какую? Я надену кипарик. Типа когда вот лицо. Давай. Опа! Преобразились. Да. Где ты, моя малышка? Ты меня вообще видела? Ты красивая, Зай. Ты у меня всегда красивая. Я буду на пол лица только. Привет. Я буду вот так. Я просто опухшая сегодня. Это да, я тоже буду вот так. Не, я просто реально опухшая сегодня какая-то. Слышь, у меня какое-то говно тут прилипло. Жвачка. Ты настоящая подруга. Ты видела и не сказала? Ты что, гонишь? Я просто сейчас поняла, что жвачка. Короче, мы празднуем Олину получение квартиры. Мы в Якитории. Все смотрят футбол. Потому что в других нормальных местах было все занято, представляете? Мужики смотрят футбол. Бабы в прямом эфире. Привет, давно вас вместе не видела. А ты дружишь с Дерябиной или вы поругались? Нет, мы враги. Блин, меня совсем не видно. Зай, да Так конечно, тебя не малыш, видно. конечно. Давай вот так. Нет, подожди, вот так. Давай меня вот так, а тебя полностью. Тогда меня. Блин, у тебя маленький, узкий, блядь, телефон. Давай, я к тебе. Да, у меня пусть 10-й. Я хочу вас. Вот опять эти выходцы С мужиками, говорит, ого. Привет, привет. Оля получила ключи. Да. Похвастайся, зайка. Покажу, подожди. Вот, так, сейчас я брелочек, мне же брелочек подарили. Так, вот, пожалуйста. I love Новый Зеленоград. Ключи от хаты. А что такие, как будто у тебя дом? Это от верхнего замка, это от нижнего, это от домофон, это от щитков. Там щитки. Почтовый ящик. Почтовый ящик. Почтовый ящик попозже будет продавать. Что ты не набираешь? 120. Слабовато. Слабовато. А у тебя сколько? Минимум, вот если там, то минимум 1000 смотрит. Да, Дерябина непопулярная стала. Ты-то с кем? Они не знают, я опухшая, просто сегодня шанишка. Я? Мы что, не про меня спрашивают? Нет, он не спрашивает у тебя, с кем это ты. Че? Как малой? Как малой у тебя? Малой с Глебом. Почему так долго не давали квартиру? Строилась. Квартира с базовым ремонтом? Вообще без ремонта. Голые стены, короче. Ну, ремонт должны сделать. Да, все тебя поздравляют. Я вижу. Такси ночью. Походу, это мой эфир, мать. Да. Что пить будете? Ну, Оля уже 5 стаканов пива выпила. Чего? Оля пьет на уровне мужиков, которые смотрят футбол. Вон, смотрите, видите, это Оле все принесли. Это твое. Нет, это не вон, Оле принесли, видите? А мне вот маленький бокальчик наливают. Да, конечно. Прошу прощения, у нас просто 0,5 бокалов вообще не осталось. 0,5. Вы мне сколько, литр принесли? Нет, это 0,5. Это 0,5. Вот, отлично. Смотрите, литровые. Оля, это тебе. Это километр, да? Вы что, меня позорите в прямом эфире? А это мое. Смотрите, это Оля. Вот вы спрашиваете, как Оля бухает. Вот, пожалуйста, смотрите. А ты свое покажи. Вот это Олина. А ты свое покажи. Посмотрите на ее лицо. Да, Оля, ты жрать. Просто стаканов не было. Все, кто знает Якиторию, знают, что по акции покупаешь один, еще 2 в подарок. Вот мне принесли в подарок. Нет, покупаешь 2, 1 в подарок. Покупаешь 2, 1 в подарок. Ну вот. А у меня вот бокальчик. И вот твоя тара. И вот посмотрите, сравните. У Дерябиной бокал, у меня. По 0,5. Это не мой бокал. Ну, она конечно. просто с бубликом пришла. Это бублика. Да, конечно.
Ты же мать. Я не мать, но выпью. Я не мать, но выпью, да. Бойфренды ее? Ладно, покажу как-нибудь. Они у меня как раз есть фотка очень интересная, где Саня обнимает. Да. Привет, Казахстан. Смотри, все ржут. Привет. Ну, а на самом деле мы вот... Ну что, у Оли ничего не меняется. Она как пила, так и пьет. Глеб как в наркологичке, так и в наркологичке. Бедный Миша, брошенный ребенок. Но кто, как не подруга, расскажет всю правду. Ты дура, на самом деле с Бубликом она не живет. Бублик просто по-прежнему ее автоинструктор. Она до сих пор водить автомобиль не умеет. Права она не получила, а купила. Вот заливает счастье. Понимаете? Всем, кому надо, квартиры отдают сразу, дом 2. Но почему-то именно Ольги задержали на 2 года. Вам это не странно? Конечно, потому что пытались вывести из запоя. Дура. Оля курит, конечно, да. Ой, дура. Оля еще и кое-что покрепче употребляет. Да, Оль? Что, например? Ну, по вене банчишь ты, например. Ну так. Да, это за здравие прям. Только сегодня он делал. Да. Что, по ее лицу не видно? Она прям встала и ширнулась. Я не отказываюсь участвовать в съемке. Тебя зовут в шахты. Это Бублика, Ростовская область, шахты. Да. Я бы хотела с вами бухать, но я же мать. Но Оля тоже мать, но ей это не мешает. Знаете... Тихо, из Англии пишет. Приветик, девчонки, вам из Англии. Какие планы на будущее? На дом 2 собираетесь? У Оли планы на будущее великие. Она хочет закодироваться изначально. Ее, кстати, лишили родительских прав. Блядь, да заткнись ты, дура. Что вообще несешь? Завтра же уже кто-то напишет, что Оль надо лечить. Вот реально. Кто выиграет, Крис? Кстати... Кепка садовода за 500. Оля просто завидует мне. Это, слышите? Короче, я... Почему? Лучше у тебя примялась некрасиво. Все примялось, да? Лучше одень. Вот у меня... Не одень, а надень. Нет, вот у меня некрасиво легли, я закрутила шишку, потому что... Короче, я собираюсь идти на 19-й сезон «Битвы экстрасенсов». Потому что я вижу. Я шла домой, меня укусил червь, и я стала видеть. А этот ворон, пролетавший, укусил меня за ухо. И ты сожрала крысу. И я начала видеть духов. Этих, как мертвых. Вот, поэтому задавайте любые вопросы, всех проконсультирую. Предоплата не нужна. Записывайтесь, прием открыт. Ладно, прием, так уж и быть, стоит пока 10 тысяч. Чего? Потому что я вижу. Давайте ставить так, а нельзя домой купить пивасик и выпить? Или, девушка, у вас есть вопрос по экстрасенсорике? Кто выиграет? Сейчас скажу. Египет. Россия выиграет. Я увидела. Духи мне сказали. Они пришли ко мне. Не духи, а эти, как умершие. Оль, как квартира тебе? Супер вообще. Она вообще планирует уже туда переезжать. Крис, пенсионный возраст отменят? Нет, не отменят, но повысят. Это уже без тебя знают, блядь, экстрасенсорика. Оля, покажи маникюр. Вижу за рекламу. Это мои ногти, кстати, прикиньте. Сейчас скажу вам. Не врет, да, правда. Это серьезно мои, видишь, я мне это умершие сказали точно. Купила квартиру? Нет, выиграла. Пьете? Да, Оля пьет. И Крис пьет. И Кристина нет. Блядь, еще раз покажу твой стакан, ты заебал. Вот! Видали этот чан? Че нового?
что, Оля пьет, я экстрасенсом стала. Ну да. Челябинск. У меня директор, кстати, оттуда родом. Не знаю, наверное, никогда. Не знаю. Ну вот как это, слышите, как у меня экстрасенсорика попрет, так и поедем в турне. Это не твое, может, даже не надеяться. Оля, когда в Каневскую? Ой, в августе, наверное. А я так думаю, что 85 просмотров, потому что все остальные смотрят футбол. Футбол, да.